Всем доброго утра. Оставил сеть свою, последнюю, 3-метровую. Там тоже у меня, короче, карман один вылетел. Так, пока временно что-то придумал. Надо будет заказать новые сети. Никак не получается то одно, то второе. У нас пошел уже снег в горах. Да, это вот здесь рядом буквально. Там километров 10-15. Уже снег. Так что там расставил реполова, щегла. Как раз на днях был пойман. Я так съемку не выставил, ничего. Там маленькая короткая съемка была. Включил чижика на колоночке, короче говоря. Может, чижик здесь попадется, залетит случайно. Но будем наблюдать, посмотрим. Всем приятного просмотра. Так, здесь у меня уже есть один щегольчик. Здесь у меня репел. Неплохо манит даже щеглов. И щегольчик тоже вроде бы недавно пойманный, но работу свою выполняет. Здесь у нас вот такой вот самец. Да, самец. Сейчас достанем его, посмотрим. Очередной такой обычный самец. Да, взрослый, как мы видим, черное плечо. Ну, ничего такого нету, что может понравиться, нету. Там у меня еще сидят щеглы. Там один полетел. Пускай зяблик был вроде бы. Там тоже сидят. Сейчас этого придержим пока в руках. Как те спустятся, этого отпустим. Не будем держать, не будем откладывать там. Потом выбирать сразу птицу, ту птицу, которую не буду брать, буду сразу отпускать. Вот такие вот небольшие гирлянды можно повесить даже на вот такую 3-метровую сеть. Сколько у нас здесь их? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Сейчас достанем, посмотрим. Птица. Вот, вроде бы неплохая птица, но опять-таки я думаю, это самочка будет у нас. Вот такие вот узорчики мне очень нравятся у птицы. Здесь вроде самец неплохой. Там надо глянуть. Ну, вот такие вот птички у нас, да. Здесь вот такой аленький. Так, очередной щегольчик у нас. Сетка маленькая, конечно, печальная сетка. Как он держится, обратите внимание. Чуть-чуть он, короче, отсюда вылетит. Крупненький. Ну, сейчас достанем, посмотрим. Так, вот еще очередные щегольчики. Небольшая гирлянда. Ну, скажу так, ничего толкового здесь нету. Вот еще вот там хороший щегол. Ну, хорошая птица не попадается. Вот здесь вот крайний слева неплохой. Ох, реполок молоденький такой, худощавый вообще. Так, это у нас что здесь? Щеглиха. По всей видимости, да. Давай, да, гуляй. Так, сейчас я ее достану. Вот такая вот щеглиха. Пускай летит. Здесь у нас вот такой молоденький репел. Ну, не знаю, мелкий, вообще мелкий. У меня такие, они крупные. Я думаю, его надо просто на зиму оставить, он помрет, думаю. Заберу, скорее всего, я его оставлю. А потом уже отпустим после зимы. Потому что очень-очень такой тощий. Репель тоже у нас вот такой. Тихо. Чуть-чуть не улетел. Вот такой худощавый. Ну, не знаю, вроде бы на перышке посмотришь, не скажешь, что молодой.
Но какой-то он мелкий у нас. Мелкий. Оставим пока, посмотрим клювик. Так, скорее всего, молодой. Его, наверное, придется оставить. Потом после зимы уже отпустим. Ближе к весне. Что-то не фокусируется вообще камера тоже. Так, что у нас здесь? Воробей. Воробей, да хоть сюда как попался? Откуда сюда залетел? Полевой воробей. Все. Там ушел щегольничек у нас с той стороны. Щегол. Щегол. Ну-ка, посмотрим, что он из себя представляет. Давайте сейчас достану его. Вот по окончанию ловли вот такого оставил себе одного щегла. Ну, такой, да. Не скажу, что прям хороший. Ну, чем ничего, думаю, хоть что-то. Ну, покажись. Вот такой вот щегольчик у нас. И там рыполов. Не буду его доставать, чтобы не улетел случайно. Сегодня два щегла, замечательных щегла улетело. Затылок был черный вот здесь, до низу вообще. Плюс еще красная крапинка такая шла, черная с красным. Вообще шикарный щегол был. Вылетел у меня, улетел. И вот сейчас, пока соберусь, один щегол залетел, тоже взрослый, хороший щегол был, крупный. Тоже улетел. Поэтому у меня остался вот такой всего лишь щегольчик. Сегодня пойманный. Так что следующая ловля будет уже, скорее всего, у себя во дворе. Там птица более интересней и более такая красивая. Можно даже сказать, более породистая. Всем спасибо за просмотр. Ждите новое видео.